Так, ну что, мы на данном видео видим, что у нас автомат с прикрученным бейс-коннектором и с коннектор-китом. Соответственно, часть папа прикручена к аппарату, часть мамы прикручена к ручному основанию. Вот сейчас мы произведем коннект и потом вытащим аппарат и посмотрим на эту часть, на эту нашу проблемную часть, которая ломалась у предыдущей версии. Так, сейчас вот мы видим, что аппарат полностью сел на свои посадочные места. Все, значит, контакт осуществлен. Дальше что мы делаем? Мы дальше размыкаем аппарат. Сейчас подержу немножечко. Оп. Все. Никаких щелчков, ничего не произошло. Вот это никаких усилий не было. Вот эта часть остается на месте. Что и требовалось доказать. Все. Вот эти вот места не повреждены. Вот эти вот места. Давай поближе еще